сих пор. Однажды появился дорожный светофор. Откуда-то с дороги принес его медведь, и звери прибежали на технику смотреть. И первым начал ежик: какая ерунда, нужны для светофора и ток, и провода. А если он не будет как следует гореть, тогда на эту штуку не стоит и смотреть. Я с ежиком согласен, сказал зевая волк. А если б он работал, какой в нем был бы толк? Когда я гоню, я зайца, мне смысла нет бежать на свет зеленый, на красный свет стоять. И я сказал зайчишка: когда бегу уже, следить за светофором, простите, не могу. Мне тоже он не нужен, сказал изнутри кот. Я сам себе пророю подземный переход, разумов над собою разумные слова. А я, друзья, летаю, произнесла сова. Осталось все, как было, шумит дремучий бор. Качается на елке бездельник светофор. Но мы с тобой не зайцы, не волки, не кроты. Все ходят на работу, и в школу ходишь ты. И мимо мчат машины, и мимо мчат машины. Забыл.